Всем привет! Такая уже история, как все остальных историй. При природе-то все природа жизнь, наслаждений и все наилучшего на свете. Природа такая, чтобы эти туристы гуляли там, веселились, все палатках сложили, поджигали костры, пили чай горячего с ручейка, а то, что на гору много снега, то, что они там уже, альпинисты уж там ползали на вершине и с успехом уже шли. Так что такая музыка называется из группы Led Zeppelin «Сторона Черной горы». Так что я музыку вам сыграю. Можете послушать все, что угодно. Хоть наслаждайтесь. Всего наилучшего. Готовы слушать? Вот тогда начнем. Поехали.